Всем привет, я Бэйр, и с нами сегодня... Вот, мы вообще сейчас едем в Москву, как я уже писала в ролике. Вот. А мы сейчас лежим на кровати. Я сейчас прогнала это главная тетя, короче, начальник поезда, сказала, что девочки потише. Что очень страшно. Так, ну тут, короче, у меня палочка. Я вам сейчас потом... Ну, какая-то тетя главная, короче. Тетя Мотя, короче, нам подошла, сказала девочке, тише. Вот. Сейчас мы едим. Вот. Я вам сейчас покажу, что какой у нас тут полностью купе. Так, короче, это у нас кровать Гы. Гы, посмотри в камеру. Вот это у нас кровать Гы. Тут стич розовый, зарядки, вешалка, одежда. Такая вот, кстати, лестница, тут рюкзак и тут бабушка. Мы не будем снимать. Тут чемодан, тут кроксики наши. Вот это розовенькие Гы, это мои. Так, поехали снимать. Дальше. Так, теперь у нас такая вот подушка. Мы, короче, на верхних полках спим. Вот тут у нас такая подушка, наушники. Nice. Вот. И вот такая вот зарядка. Эстетика. Кстати, вот такая вот штучка прикольненькая. Вот. Короче, тут у меня штанишки, носок, потому что я сейчас на стопе и печенье. Почему? Я сейчас хали на стопы, из-за этого я ношу один. Такой вот как бы носок, на него я не одеваю носок. Тут кастинг можно устраивать. Вот, тут за окном у нас. Ну, чем сейчас? Так, поехали дальше. Тут у меня штаны и кофта. Вот. Такая вот у меня тоже лестница, вот мой шопер, и тут вот такая вот лестница, и круг, конечно же. У нас чемодан вон там, вот там. И я не буду его показывать. Вот. Люди ходят, вот тут такой вот проход. Все мы с Гы вот тут сидим на шпагате. Вот эти штуки. Ну и дальше я вам покажу наш вид из окна. Спустимся. Теперь буду эстетик герл. Она эстетик герл. Теперь называйте ее теперь эстетик герл. Все, знают. У Гы такие штанишки. Сделаем обзорчик на Гы. У нее такая вот прикольненькая футболочка. Да ладно. Эстетичная футболочка, штанишки очень пончиками. удобные. Вот такие эстетичные носочки, мягенькие, очень хорошие. Рекомендую. Они в разных расцветках. Очень приятная кожа. Ощущение бомбическое. Реклама. Так, поехали дальше. На мне. Вот такой вот я вам сейчас руки покажу. Вот такой вот браслетик парный. Вот. И такая вот резиночка. Вот. Гы сейчас эстетик герл, сорян. Меня подснимет. Эстетик голеностопчик вообще прекрасный. Дальше у нас такой вот носочек вообще прекрасный. Заказывала на Валберес, предлагает просто уже очень приятный. Несколько цветов есть. Дальше у нас такая футболочка Данс. Толк маленький. Ничего страшного. Так, и вот такие вот шорты заказывала на Валбересе. Есть несколько расцветок, кроме желтая, зеленая и красная. Фиолетовые они были как-то нормальные, красные слишком. Вообще. Сейчас вам покажем. А я вам говорю, я напрямую, вот, пожалуйста. Но все равно. У меня была своя цель. Но у вас тут такой эстетичный. Сейчас вам покажем, что увидите. Вот мы тут, короче, едем. Тут деревья, как видите, мелькают. Из-за того, что мы едем ночью, я вам не могу как-то прям очень. Так, короче, у нас вот такой вот лес. Мы едем сейчас из-за этого как бы вот такой вот тут стоит просто деревья. Я не знаю, что. Такой вот у нас тут пейзаж. Прекрасно все очень. Ну, классно. Вот. У нас такой вообще очень темно, из-за того, что время сейчас у нас как бы 22:02. Вот. И, в принципе, сейчас достаточно поздно. Уже выключили свет.
Вот. Мы сейчас ложимся спать. Кстати, girl. Телефончик играет в самую игру. Вот. Мы сейчас уже будем ложиться спать. У нас же уже московское время, кстати. Вот. Сейчас, короче, будем ложиться спать. До завтра. Так, ребятки, доброе утро. Уже встали. 65, 25, сахар, без сахара. Сейчас мы заказываем чай, кофе. Получается. Вот, мы уже в Москве. Ночью, кстати, мы спали, на удивление, очень хорошо. Я не знаю, как вы, но я спала. Прям я засну и спала. Так. Того плюс 10. 200. Сейчас будем завтракать. А почему? А потому что Вот. 2 сахара. Без сахара. Да. Так, я уже умылась и позавтракала. Вот Гы. Видите на фотографии, он такой, знаешь, Вот. мама говорит, что он долго... Я на верхней полке, а Гы внизу. И вот мы Сейчас лежали, будем мы переодеваться. играли. Мы себе чистили 22 зубы этажа. и позавтракали уже. Весь дом с этими Я шпицами. делала Я еще знаете, какие йогурт, сейчас скажу? яйцо Длинные, как колбаса. и Нет, длинные, еще как ела колбаса. я Корги. сорю. Сейчас, да, модно. Вы представляете? Сейчас я еще пила Мне чай. кажется, Они собаки. Да. Они есть большие, есть Вот, сейчас мы И средние будем с даже. Гы Да. переодеваться. Они тоже всякие. Вообще, Вот. у нас даже Встретимся с вами, когда мы с Гы переоденемся. два шпица. Ага. Потом одна. Гы переоделись, только Гы не переодел кроссовки. Так, мы пока окна, я вам вообще раз еще покажу сейчас. Это вокзал? Нет, видел. Короче, уже в Москве. Nice to meet you. Это же какой-то непонятный вокзал, но это не наш вокзал. Вот с неба. Вот у вас оно как бы ясное, так на самом деле оно чуть другое. Вот. Едем. Сейчас Гы покажет, как одета я. В трапезном Я этом делала отеле такие целая кроссовочки, стойка, там штаны всякие с карго, Лениным, топик и Ульяновск кофта. и так далее. Ребята, я уже приехала домой. Я не снимала, потому что мы были в такси, поднимались, в лифте там связь не работала. Вот, я наконец-то дома. Я этому очень рада. Видите? Прилив счастья. Вот. И если это видео наберет 20 или 30 лайков, может 20, то я сниму новое видео, новый влог. Да, мы поедем к моей подруге на дачу. Да, пока я это сниму, но пока 20 лайков не наберется, все не выложу. Зато вот вам мотивация. Давайте мы справимся с этим, я вас верю. Все этому очень гордится, да? Кажется, ее мысли отстаньте от кошки. Ну да. Кстати, Гы уехал на дачу. Да. Гы уехал на дачу. Грустно. Так, ребята, на этой ноте мы заканчиваем. Всех люблю. Пока-пока.